여러분의 또 기도와 또 하나님의 은혜 가운데 아르메니아 그리고 트리키 두 현장 사역을 은혜 가운데 잘 마치고 왔습니다. И благодаря вашей поддержке и молитве я благополучно съездила на миссионерскую поездку в Армению и в Турцию. 가기 전에 바로 아르메니아의 전쟁이 또 일어났다고 해서 굉장히 여러 가지 걱정도 있었는데 다행히도 출발할 때는 이렇게 잠잠해지고 또 휴전을 했다라는 소식을 듣고 출발하게 됐습니다. До моего отъезда произошла война в Армении, и я немножко переживала об отъезде, но Бог все сделал так, что мы смогли поехать. 의외로 이제 나가 보니까 전 세계는 이제 예전처럼 이제 평안한 상태로 이렇게 또 왕래가 되고 다 그렇게 하더라고요. И я увидела своими глазами, что весь мир сейчас, наоборот, начинает потихоньку успокаиваться. 공항들은 여전히 분주하고 또 많은 사람들이 이동하는 것을 봤습니다. И я видела, что аэропорты все работают, и многие люди, получается, летают. 감사하게도 아르메니아에 도착해서 원래 계획했던 것 이상으로 좋은 만남과 응답을 보고 왔습니다. И как я планировал, и также благодарен, что по приезду в Армению мы встретились с хорошими людьми. 이따 그 광고 시간에 지난번 제가 했던 사역에 대해서 이번 금요일 날 좀 잠깐 보고를 드렸는데 못 보신 분들도 계시고 해서 제가 이따 좀 추가로 그 부분은 영상과 함께 좀 설명을 좀 드리는 시간을 따로 갖겠습니다. И попозже, после служения, во время объявления, я еще раз вам отдам отчет. 이번에 가서 그 처음 만난 또 목사님들도 계시고 해서 그분들하고 중요한 시작을 할 때 5가지 주제를 가지고 함께 토론을 했습니다. И имея 5 именно очень важных тем, я проводил лекции с пасторами. 우리는 이 5가지를 전달하려고 왔다라고 하는 것을 일단 알렸습니다. И с самого начала я сказал, зачем я приехал, и рассказал о 5 тем. 첫 번째가 뭐냐? 우리는 오직 복음을 전하러 왔다 이렇게 얘기했어요. И первое, я сказал, что мы пришли говорить только об Евангелии. 두 번째는 우리는 오직 말씀에 따라서 한다 이렇게 했어요. И также второе, мы следуем только по Божьему Слову. 그리고 우리는 오직 전도와 선교를 방향을 두고 있다. И также мы находимся в направлении проповедования миссионерствия. 그리고 우리는 오직 제자를 찾는 데 목적이 있다. И наша цель, чтобы найти только ученика. 그리고 우리는 이 일을 지속할 후대에 집중하고 있다. 이렇게 말씀드렸습니다. И я также сказала, что мы сейчас концентрируемся на то, чтобы поставить поколения, которые будут продолжать это. 이 5가지를 우리는 목표를 두고 있고 여기에 동의한다면 우리는 같이 할 수 있다. 이렇게 얘기를 했어요. И также сказал, что у нас есть есть такие 5 целей. Если вы хотите следовать за этим, то мы можем вместе проводить. 감사하게도 그날 자리에 함께 목사님들이 우리도 그런 일을 하고 싶다라고 얘기를 하셨습니다. Я благодарен, что все пастора, которые находились на этом месте, все тоже согласились со мной. 그러면서 특별히 이분들이 강조한 것 중에 하나가 뭐냐면 말씀대로 했으면 좋겠다 이렇게 얘기를 했어요. И также они сами первые сказали, было бы хорошо, если бы пасторы вы только говорили о Божьем Слове. 그것은 그 지역 자체가 말씀보다는 약간 신비적인 그런 것들이 많기 때문에 이제 이런 부분이 서로 쉽게 이렇게 소통이 됐습니다. И потому что в этом регионе все проводили такое, все церкви ведут мистические какие-то служения. 우리 성도님들도 이 5가지는 좀 명확히 알았으면 좋겠어요. И я хочу, чтобы наши верующие тоже знали о 5 тем. 이미 알고 계시겠지만 좀 정리를 좀 해드리겠습니다. И вы уже знаете, но я хочу сегодня еще раз вам упорядочить это. 오직 복음이 뭘까 하는 겁니다. Что такое только Евангелие? 사실 유대교는 예수님 당시 유대교는 율법이 그들은 복음이었어요. И во времена Иисуса в иудаизме для них Евангелие это было законом. 그리고 거기에 하나 더 추가한다면 선민 사상이 그 복음으로 생각했습니다. И даже Евангелие они принимали как за какое-то общество, как элитизм. 그래서 그들은 메시아를 기다렸는데 그 메시아도 결국은 이 선민 사상의 범위를 벗어나지 못했어요. И они также ждали Мессию, которого они хотели. 그러나 초대교회는 달랐습니다. Но верующие ранней церкви, они были другие. 초대교회는 오직 예수 그리스도가 복음이라고 선포했거든요. И ранняя церковь говорила только что только Иисус есть Христос. 그러다 보니까 유대교하고 이제 갈등할 수밖에 없었던 거죠. И получается так, что иудаизм у них начался 복음을 конфликт, 보는 눈이 달랐던 거죠. потому что у них были разные глаза. 자, 중세 교회에 이르러서 또 복음이 약간 왜곡됩니다. И даже во времена Средневековья Евангелие тоже немножко утерялось. 중세 교회는요, 교리가 복음으로 오해됐어요. И для них они неправильно понимали Евангелие как за какое-то знание. 어떤 교리냐? 교황이 지시하는 지시문이
곧 복음이다 이렇게 이해되는 거죠. Евангелие не принимать за то, что должен именно передавать слово именно наставник только. 그러니까 교황청의 이익을 대변하는 교리가 나오면 그것을 마치 복음인 것처럼 이들은 강조하게 생긴 겁니다. И получается, Евангелие они принимали как за какое-то знание и обучение. 그래서 나온 것이 이제 마리아 숭배라든가 성인 숭배 이런 것들이 거기서 на온 거예요. И именно с этого момента они начали поклоняться Марии. 이게 아니다라고 하고 거기에 저항했던 것이 개혁교회들이죠. И именно реформическая церковь, которая не признали это. 그래서 루터가 95개의 반박문을 이렇게 그들에게 문제점을 지적한 것은 바로 그들이 말하는 복음이 잘못된 거다라고 하는 것을 지적한 거거든요. И именно Лютер сказал им, что они неправильно знают об Евангелии. 그때 외친 게 뭐냐면 오직 예수 그리스도를 믿음으로 구원받는 것이지 다른 게 아니다. 이렇게 한 것이 개혁교회의 시작이죠. И реформическая церковь, это та церковь, которая говорила, что Евангелие это когда только Иисус есть Христос. 그러나 또 현대에 와서 과연 복음은 어떻게 됐을까 하는 겁니다. Но говорится, что именно в современном в мире как Евангелие получилось. 현대 교회는요. 오직 예수만 믿어야 한다는 것에 대해서 거부감을 가지고 있어요. И в современной церкви имеет то, что они отвергают, что Иисус есть Христос. 여기에 인본주의가 스며들면서 복음이 왜곡되기 시작한 겁니다. И получается, вошел в среду гуманизм, и Евангелие начало опять теряться. 그 현대 교회는요, 더 이상 예수만 믿어서 구원받을 수 없다 이렇게 얘기하는 겁니다. И современная церковь поэтому говорит, что невозможно получить спасение, если верить в Иисуса Христа. 그래서 뭐 우리가 어떤 선행을 한다든지 신비 체험을 한다든지 정의나 인권 등 올바른 삶을 살아야 구원 얻는다 이렇게 복음을 왜곡된 겁니다. И они изменили Евангелие на то, что нужно жить добрыми делами, нужно помогать друг другу, что это и есть Евангелие, они говорят. 그러니까 우리가 오직 예수 그러면요 싫어합니다. Когда мы говорим только об Иисусе, они не любят, 이제 복음이 왜곡돼 있으니까요. потому что Евангелие они по-другому приняли. 자, 그래서 우리는 오직 복음이 뭔지 성경을 통해서 분명히 알아야 돼요. И поэтому мы через Библию обязательно должны знать об Евангелии. 베드로가 사도행전 4장 12절에 이렇게 얘기했습니다. И именно Петр в Деянии сказал так. 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 천하 인간에게 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 준 적이 없다. 이렇게 얘기해요. Ибо нет другого имени под небом, данного человеком, который надлежало бы нам спастись. 그러니까 예수 그리스도 외에 구원 얻을 길이 없어요라고 하는 거거든요. И Петр сказал, что кроме Иисуса Христа нету пути получить спасение. 이게 오직 복음입니다. Это и есть только 이게 Евангелие. 우리는 너무 잘 알고 있는 거잖아요. И мы это очень хорошо знаем с вами. 그런데 그렇지 않습니다. Но это тоже не так. 사람들에게 그 얘기를 하면요, 되게 충격받아요. И когда друг другу людям говорите об этом, они получают шок. 이번에 가서도 오직 복음 이렇게 전하고 이렇게 했는데요. 사람들 너무 막 좋아하는 거예요. И на этот раз тоже я говорил только об Евангелии, и многим людям это нравилось. 성도님들이 막 마치고 눈빛이 이제 알았다 뭐 이런 것 같은 눈빛이에요. И у верующих там сидящих были такие глаза, что как будто они сказали, что вот только мы только сегодня познали об этом. 왜냐? 자꾸 복음이 왜곡되고 있습니다. Почему? Потому что Евангелие с каждым разом она как-то меняется. 두 번째는 오직 말씀입니다. Второе это только слово. 많은 사람들이 신앙생활을요, 우리의 감정, 느낌이 신앙생활이라고 생각하는 사람도 많거든요. И очень много людей, которые думают, что верующая жизнь это вести по своим эмоциям. 예를 들어 찬양을 듣다가 눈물을 흘릴 수 있어요. 근데 그것이 믿음이 아닙니다. 그거는. Слушая, например, хвалу, мы можем пустить слезу, но это не вера. 믿음을 가진 사람이 찬양을 듣다 보니까 감동도 되고 행복하고 감사한 것이지 그 느낌 자체가 뭐 신앙이다 이거는 아닙니다. А человек, который уже верит, да, он может пустить слезу через хвалу, которую он слушает, но это не все говорится. 올바른 신앙의 기준은 뭐냐? 그 믿음의 내용은 오직 성경에 기록된 것으로만 알 수 있어요. И правильные критерии верующего жизни можно узнать только через местописание Библии. 그러니까 우리가 뭐 내가 느낌이 좋으면 나 믿음 좋은가 봐. 뭐 느낌이 좀 안 좋으면 나 믿음이 안 좋은가 봐. 이런 착각을 한다니까요. И бывает, что люди так заблуждаются, если у меня хорошие чувства, у меня хорошая вера, если плохие чувства, что у меня плохая вера. 뭔가 좀 감동이 되면 막 믿음이 좋아진 것 같고 감동이 없으면 믿음이 떨어진 것 같고 어떻게 신앙의 기준이 느낌과 감정입니까? Говорится, что Евангелие не может стать теми критериями каких-то чувств наших. 말씀 들어도요 담담한 사람도 있어요. Есть человек, который даже если слушает слово, он спокоен. 감동 표현을
이렇게 별로 잘 안 하지만 속으로 감동하는 사람도 있다니까요. Очень, есть такой человек, который слушает, не показывает наружу, но внутри он получает запечатление. 눈물을 흘려야 된다. 그것도 아닙니다. Не говорится, что обязательно нужно пускать слезу. 눈물에 제일 많이 속는 건 자기가 속는 거예요. И именно человек сам обманывается 자기가 своим 눈물을 слезом. 흘리고 자기가 감동하고 자기가 나중에 내가 왜 울었지 한다니까요. И сам плачет, сам получает запечатление, а потом уже задается вопросом, почему я плакал. 그러니까 저도 목회를 이렇게 한 30년 하다 보니까 이게 눈물에 안 속습니다 이제는. И 30 лет я веду пасторство, я теперь не обманываюсь слезами. 전에는 뭐 말씀 듣고 은혜 됩니다 하고 눈물 질질 흘리면 그 사람 굉장히 믿음 좋은 줄 알았더니 알고 보면 어느 날 다 바뀌어요. 울음에는 안 속습니다. И давным-давно, смотря на верующего, который пускал слезы, я думаю, что у него хорошая вера, но теперь я не обманываюсь. 하품만 해도 눈물이 나는 건데 그 눈물에 속겠어요. Даже если мы зеваем, у нас слезы иногда, слеза выходит, так поэтому мы не должны обманываться. 로마서 10장 10절에 이렇게 말씀하고 있어요. Также от Римлянам 10 главе говорится. 사람이 마음으로 믿어 의에 이르고 입으로 시인하여 구원에 이르느니라. И в 10 стихе говорится, потому что сердцем верует к праведности, а устами исповедует ко спасению. 사람이요 조용히 말씀 듣다가 아 그렇구나 이렇게 믿어졌다. 그 사람은 그게 의에 이르는 거예요. Если человек, находясь сам по себе, слушая слово, почувствовал внутри это, это и есть благодать. 그리고 자기가 입으로 정말 예수는 그리스도야라고 한다면 그는 구원 얻은 사람인 거예요. И если уверовал и даже исповедовался устами, что Иисус есть Христос, этот человек получил спасение. 그러니까 여러분이 전도 현장에서도요 그 어떤 느낌, 감정 여기에 속지 마세요. И на ваших местах действий я желаю, чтобы вы не обманывали своим чувством. 옛날에 기억나잖아요. 우리 교회 여기 성경중학교 선생님이 우리 교회 오셨던 적이 있었어요. И давным-давно вы помните, что вот рядом со школой пришла к нам одна учительница. 메시지 하는 중간에 그 선생님이 말씀 듣다가 얼마나 감동했는지 박수를 막 쳤어요. И эта учительница насколько получила запечатление во время богослужения, что она начала хлопать. 여러분 중에 박수 치는 사람 없잖아요 지금. Но среди ваших сейчас нет людей, которые хлопают. 그분 막 박수 쳤다니까요. Но она одна, сидя в зале, 우리 хлопала. 성도님 얼마나 놀랬을 거예요 그때. И наши верующие, наверное, тогда очень удивились. 그리고 예배 끝나고 딱 내려오니까 막 달려오더니 나를 껴안는 거예요. 막 목사님 내가 꿈에서 본 분하고 똑같다고 막. И после богослужения она приходит ко мне, обнимает меня и говорит: пастор, я видела вас во сне. 하나님이 이 교회를 나를 인도했다고 막. Что именно пастор, Бог меня во сне привел в 그 эту 목이 церковь. 매가지고 막 눈물 흘리면서 나를 껴안더라니까요. И она меня обнимала и плакала. 3주를 못 가더라고요. Но это длилось только 3 недели. 이야, 그때 제가요. 막 박수를 쳐도 눈물을 흘리고 감동해도 다 쓸데없는 거구나 하는 거예요. И я тогда осознала, что даже если она хлопала, пускала слезу во время богослужения, я понял, что это ничего особенного. 마음으로 믿어져야 되는 겁니다. Потому что мы должны верить в душе. 그리고 내가 입으로 그걸 고백할 수 있어야 돼요. И мы должны исповедоваться также нашими устами. 이 모든 내용은 성경에 기록되어 있어요. И все это содержание написано в Библии. 디모데후서 3장 15절에 이렇게 말씀하고 있어요. И даже 2 Тимофея 3:15 говорится так. 성경은 능히 너로 하여금 그리스도 예수 안에 있는 믿음으로 말미암아 구원에 이르는 지혜가 있게 하느니라. Говорится, при том же ты из детства знаешь священные писания, которые могут умудрить тебя во спасение веру в Христа Иисуса. 그러니까 여러분이 성경을 읽으면서 아 예수가 그리스도였구나라고 믿어지면은 그것이 최고의 하나님이 내게 주는 구원에 이르는 지혜라는 거예요. Если, читая Библию, вы начинаете верить, что Иисус является Христом, вы уже получили такую мудрость. 자, 세 번째는 오직 전도와 선교입니다. Третье – это только проповедование и миссионерство. 하나님의 절대 소원이 인간 구원이죠. Абсолютное Божье желание – это спасение человека. 자, 그렇다면 하나님이 절대 소원이 인간 구원이면 그 방법은 뭐로 하겠습니까? Но говорится, что а какой же способ Бога, чтобы спасать человека? 전도라는 걸 통하지 않고는 불가능한 겁니다. Если не проповедование, это невозможно. 하나님은 직접 나타나 가지고 막 얘기하지 않아요. Потому что Бог же не может сам лично явиться и говорить. 복음을 깨달은 우리를 통해서 하나님이 이 복음이 전해지기를 원하는 거예요. И Бог желает, чтобы через нас, которые мы осознали и поняли Евангелие, чтобы через нас было проповедовано. 디모데전서 2장 4절에 이런 말씀이 있습니다. И также 1 Тимофея говорится так. 하나님은 모든 사람이 구원을 받으며 진리를 아는데 이르기를 원하시느니라. Который хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. 그래서 디모데후서 4장 2절에는 우리가 때를 얻든지 못 얻든지 언제든지 이 말씀을 항상 전하는 데 힘써라 이렇게 말하고 있어요. И также 2 Тимофея 4:2 говорится: проповедуй слово, настой во время и не во время. 그래서 우리가 복음을 깨닫고 구원을 받은 것이 너무 감사하고 기쁘면요. 바로 나오는 게 뭐냐? 아, 이 복음을
말하고 싶다. 이게 정상인 거예요. Если мы будем после получения спасения благодарить, и после этого мы захотим проповедовать, это нормальное явление. 이게 전도 선교는 누구 특정한 사람만 하는 게 아니라 이 복음을 알면 누구나가 복음 전도 선교를 다 하는 거예요. Каждый человек, который понял Евангелие и получил спасение, может проповедовать. 자, 네 번째는 오직 제자입니다. Четвертое – это только ученик. 주님은요, 3년의 짧은 기간 동안에 그 공생애를 사시다 가셨잖아요. И получается, Господь в течение присутствовал в этой жизни. 이 기간 동안에 주님이 한 것은요, 소수의 제자를 선별하는 일을 하고 가셨어요. И во время его жизни здесь на земле он, получается, поставил учеников. 그 모집하는 게 아니고 선별하는 겁니다. Не то, что он сам звал, кто хочет, может быть, он сам избирал. 그러니까 모집은 뭐냐면 오고 싶은 사람 누구나 와 이거죠. 근데 선별은 내가 결정하는 거예요. 이렇게. Говорится, он не только звал всех, которых могут прийти, он сам лично ходил и выбирал. 제자는 주님이 선택했다는 거예요. Говорится, что Господь сам выбрал ученика. 자, 그래서 마가복음 3장 13절에 이런 말씀이 있잖아요. И также от Марка 3:13 говорится так. 또 산에 오르사 자기가 원하는 자들을 부르시니 나온지라. Потом зашел на гору и позвал к себе, кого сам хотел. 주님이 원해야 주님을 만날 수 있다는 거예요. Говорится, что Господь сам захотел и позвал. 그러니까 주님이 이미 딱 지켜보고 있다가 원하는 자를 불렀다 이거예요. Говорится, что Господь, Он с давних времен именно смотрел, ждал, а потом уже позвал. 그러니까 내가 주님을 선택한 게 아닙니다. 주님이 나를 선택한 거지. Не я выбрал Бога, а Бог меня выбрал. 이건 굉장히 중요한 얘기예요. И это очень важное слово. 옛날에 저는요, 내가 주님을 선택한 줄 알았어요. Раньше я думал, что это я выбрал Бога. 그러니까 결정권이 나한테 있는 줄 알았어요. Я думал, что я могу сам выбирать. 근데 그게 아니에요. 하나님께 있었던 거예요. Но это не так. Выбор был за Богом. 주님에게 있었어요. Бог позвал. 여기 제가 오해가 있었으니까요. Я тогда неправильно понимал. 우리 아버지가 기독교인이고 기독교 집안에서 자라니까 내가 예수를 믿은 거지 이렇게 생각했어요. Я думал, что так как я родился в христианской семье, я, наверное, верю, но это не так. 근데 그게 아니라는 걸 알았어요. И понял, что это не было так. 제가 전에 어떤 여기 그 법무사 어떤 분을 만났는데 그분은 목사님 아들이에요. Недавно я встретился с одним человеком, это сын пастора. 근데 제가 이렇게 얘기하다가 직업이 이제 목사라는 걸 알게 되잖아요. 근데 이분이 반가워하면서 목사님이세요 그러더라고요. И этот человек, он понял, что я являюсь пастором, и очень был рад встретить. 그럼 사람 얘기가 저희 아버님도 목사님입니다 그러더라고요. И он мне говорит, что мой отец тоже является пастором. 근데 내가 당연히 이분이 그럼 교회 다니겠잖아요. 그래서 아유 교회 다니시겠네요 했더니 아닌데요. 저 교회 안 다닙니다 딱 그러더라고요. И я думал, что он тоже ходит в церковь, но он говорит, что нет, я не хожу в церковь. 그러면서 한마디 더 하는데 그게 충격이었어요. Он еще одно слово сказал, я был шокирован. 자기는 결혼할 때 부인이 교회 안 다니는 여자여야 결혼한 조건이었대요. Он сказал, что он хочет жениться именно на той девушке, которая не будет ходить в церковь. 물론 교회에 무슨 상처가 있는지 어쩐지 모르겠지만요. 목회자 아들이라고 해서 교회를 믿는 예수를 믿는 게 아니라는 걸 그때 또 한 번 놀란 거예요. 아, 이거는 하나님이 택하지 않고는 안 되는 거구나. 이걸 알게 된 거예요. И именно в то время один раз еще раз я осознал то, что если человек является сыном пастора, это не значит, что он верит в Иисуса Христа. 여러분이 여기 온 과정은 여러 가지 경로를 따라왔지만 이게 여러분의 의사에 의해 온 게 아니고요. 하나님이 여러분을 택하여 부른 겁니다. И вы все сюда пришли через разные ситуации, но не вы пришли сами, а именно Бог вас выбрал и позвал сюда. 믿어지십니까? Верите ли вы в это? 이게 안 믿어지면요. 신앙생활에 굉장히 오해가 오고 갈등이 옵니다. Если вы не сможете поверить в это, в вашей верующей жизни у вас начнется конфликт. 야, 그때부터 제가 깨달았어요. 야, 주님이 на를 택하여 불렀구나. Именно тогда я понял, что Господь меня выбрал и позвал. 그러면 나도 제자의 대열에 들어갈 수 있겠구나. 이런 생각을 한 거예요. И тогда я думал, что я тоже тогда могу войти в число учеников. 그 예수님이요. 그렇게 해서 택한 사람이 12사도여 70인 제자입니다. И именно Иисус, получается, избрал 12 учеников и 70 учеников. 제자는 어떤 사람이죠? А ученик он какой? 손해와 이익과 상관없이 핑계 없이 순종하는 사람이에요. Ученик тот человек, который покоряется всему, не имея свои какие-то 진짜 цели. 제자는 핑계가 없는 겁니다. У настоящего ученика нету оправдания. 근데 무리는 어떻죠? А толпа, она какая была? 뭐 이익 손해 있으면 늘 갈등하는 게 무리입니다. И толпа — это те люди, которые всегда входят в конфликт. 예수님을 무리들도 따를 수는 있어요. Толпа тоже может следовать за Иисусом. 뭔가 이익이 된다고 생각하는 게 따라가는 거예요. Следует потому, что хотят что-то обрести для 아, личности. 예수님 따라가면 빵도 나오고 뭐저 물고기도 나오고 그거 나왔잖아요.
Потому что толпа следовала за Иисусом, и они видели, что Иисус дает им хлеб и рыбу. 병도 고쳐주잖아요. И также Иисус тогда исцелял болезни. 그러니까 그것이 좋아가지고 따라다니는 사람이 많았습니다. Людям это нравилось, и очень много людей следовали за ним. 성경에 보니까 때로는 5,000명, 때로는 7,000명 이렇게 예수님을 따랐다고 그런 거예요. И в Библии написано, что иногда 5000 человек, иногда по 7000 человек следовали. 근데 그들은요, 그 예수님이 나는 너에게 육신적인 것보다는 더 중요한 영적인 걸 주려고 해 하니까 다 가버렸어요. Но Иисус сказал, я хочу вам дать теперь не плоское, а духовное. Услышав это, все ушли. 이익과 손해 앞에서 핑계도 많고 이유도 많고 그렇죠. 그돈 다 그게 무리입니다. И у этой толпы было много причин и оправданий, поэтому они ушли. 제자라면 핑계가 없어야 돼요. А если ученик, у него не должно быть никаких оправданий. 주님은 그런 제자를 원하는 것이죠. Господь желает такого ученика. 나한테 좀 이익되면 따르고 손해되면 떠나고 무슨 그게 세계복음을 할 수 있겠습니까? Какой человек может совершить евангелизм всего мира, если он хочет для себя только выгоду иметь? 주님은 제자를 원하는 거예요. Господь желает ученика. 사도행전 11장 19절에 보세요. Посмотрите, Деяния 11 глава, 19 стих. 스데반의 일로 인하여 흩어진 자들이 안디옥에 가서 교회를 세우는 거 나와요. И через события Стефана люди пошли в Антиохию и поставили церковь. 이게 무리들이라면 이게 가능했겠습니까? А толпа могла бы так сделать? 제자였기 때문에 가능한 거예요. Это было возможно, потому что они были учениками. 환난이고 핍박이 와도 변함없이 복음을 붙잡고 순종하며 또 교회를 세우고 이게 제자이기 때문에 가능한 거예요. И были гонения и хаос, но несмотря на это, эти ученики, они, ухватившись за Евангелие, поставили 근데 церковь. 주님은 지금도 이런 제자를 찾는 거죠. И именно сейчас Господь тоже ищет такого ученика. 저도 아르메니아 가서도 이런 제자를 찾고 싶은 겁니다. И я тоже хочу в Армении найти такого же 그 ученика. 목사님들은 얘기했어요. 이런 제자를 우리 찾읍시다. И я сказал пасторам, давайте мы найдем такого 그 ученика. 목사님들도 자기들도 그게 원하는 거라 그러더라고요. И эти пастора тоже сказали, что они тоже хотят таких 다섯 учеников. 번째입니다. Пятое. 오직 후대입니다. Только поколение. 복음이 당대에만 있다가 사라지면요. 이건 지야말로 완벽한 실패예요. И самый худший проигрыш, если Евангелие, которое мы сейчас имеем, попозже утеряется. 아니 나 때만 잘 살다 내 자녀 때 망해버리면 그게 완벽한 실패 아닙니까? И худший проигрыш в том, что Евангелие будет, когда я буду жив, а после меня, в моем поколении, не 이 будет Евангелия. 복음이 지속될 수 있는 시스템이 나와야 돼요. 그죠? Нужно, чтобы поставить систему, которая это Евангелие будет всегда продолжаться. 그게 후대입니다. И это есть поколение, 그래서 потомки. 주님이 남는 자를 항상 준비시켰다는 거죠. И поэтому говорится, что Господь всегда подготавливал остатков. 하나님의 모든 관심은 남은 자에게 있어요. Потому что весь интерес Бога находится в 그게 이제 остатке. 다음 세대를 이끌어갈 후대 아닙니까? Потому что это то поколение, те потомки, которые будут продолжать это. 레위 지파 집안의 모세를 주님은 준비해 놓습니다. И Господь также приготовил Моисея. 포로 시대의 다니엘을 준비하고요. И во время эпохи плена Господь приготовил Даниила. 에스더를 준비시킵니다. Господь также приготовил Исфиря. 사무엘이 준비되고요. Также Самуил был. 다윗과 엘리사가 준비되죠. И также Давид и Елисей мы смогли 이들이 приготовиться. 그야말로 다음 세대를 이끌어갈 후대들 아닙니까? И это те люди подготовленные, которые продолжали. 그래서 이 사도 바울도 이게 너무 중요한 걸 알았기 때문에 회당을 찾아가서 후대를 찾은 겁니다. И так как апостол Павел понимал, что это очень важно, поэтому он шел по синагогам и находил учеников. 우리에게 남은 사역, 마지막 사역이 있다면 뭐겠습니까? Если у нас есть последнее наше служение, оно какое? 남은 자, 후대를 찾아 세우는 겁니다. Это найти остатка и поставить учеников как наше поколение. 이거는 의외로 쉽게 이해할 것 같지만 의외로 관심 못 가질 수도 있어요. Вроде бы легко нам слышится, но бывает так, что мы можем не иметь интереса. 잘못하면은 미래를 못 보면요, 당대 지금 눈에 보이는 것만 신경 쓰다 가는 경우가 많아요. Очень много таких случаев, что человек, он не видит, далеко не видит будущее и только живет сегодняшним днем. 나는 힘들어도 다음 세대를 위하여 언약을 전달할 제자를 찾아 놓고 가야 됩니다. И даже если мне сейчас тяжело, мне нужно поставить именно того ученика с заветом, который будет продолжать. 오늘 우리 교회 창립주일 예배인데요. 이 다섯 가지가 우리 교회의 중요한 신앙의 기준이 되기를 바랍니다. И сегодня день рождения нашей церкви 22 года. Я желаю, чтобы именно это стало критерием нашей верующей жизни. 요한복음 21장 15절에서 이런 말씀이 있어요. И также от Иоанна 21 глава 15 стихе говорится. 요한의 아들 시몬아 네가 사람들보다 나를 더 사랑하느냐 하시니 이르시되 주님 그러하나이다. 내가 주님을 사랑하는 줄을 주님께서 아시나이다. 이르시되 내 어린 양을 먹이라.
Иисус говорит Симону Петру: «Симон, Ионя, любишь ли ты меня больше, нежели они?» Петр говорит ему: «Да, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя». Иисус говорит ему: «Паси агнцев моих». 베드로에게 준 마지막 사명이에요. И это последнее, что дал Бог Петру. 네가 정말 나를 사랑하냐? 그런 거예요. Он сказал: «Любишь ли ты меня? 그렇다면 저 어린 양을 먹이는 것이 너의 마지막 사명이다. Если так, то твоя последняя миссия – это паси агнцев 저는 моих». 이 말씀을 읽을 때마다요 가슴이 막 뭉클하더라고요. И каждый раз, когда я читаю это местописание, мое сердце, оно трогает. 내가 주님을 사랑한다면 주님은 나에게 이것을 마지막 사명으로 나에게 명령하는 거구나. Если я люблю на самом деле Иисуса, то Господь мне дает мою последнюю миссию, 내 어린 양을 먹여라. что паси агнцев моих. 여기에 여러분이 관심이 있어야 돼요. Вы должны иметь интерес на этом 여기에 месте. 관심 없다 하면 주님의 소원과 내가 안 맞기 때문에 다 안 되는 겁니다. Если у вас нет интереса в этом, на это, то у вас будет неправильное отношение. 주님과 내가 방향이 맞아야 돼. 방향 안 맞으면 뭐 일이 되겠습니까? У меня с Господом должно быть одно направление, а если будет разное направление, разве это получится? 그러면서 오늘 말씀을 한번 봅시다. И рассмотрим сегодня местописание. 과연 이 사도 바울이라는 사람은 어떠한 중심을 가지고 살았나? И апостол Павел, какой он имел центр и жил? 로마서 16장은 사도 바울의 자기 신앙 고백서가처럼 그걸 아주 압축해서 기록한 서신이죠. И римлянам это то писание, которое говорилось о жизни апостола Павла. 우리가 이 본문을 통해서 볼 수 있는 게 하나 있는데 그게 뭐냐면 바울의 최대 관심은 복음이었다는 겁니다. И через местописание мы можем посмотреть, что наилучший интерес Павла это было проповедование Евангелия. 복음의 절대성, 복음이야말로 세상의 모든 재앙을 막는 유일한 해답이라는 것을 사도 바울은 확신을 가지고 있었어요. И апостол Павел имел уверенность, что абсолютное Евангелие есть. 사단이 뿌려놓은 12가지 재앙을 해결하는 유일한 답, 그건 복음밖에 없습니다. И только Евангелие, которое может разрешить 12 проблем. 전 세계 지금 전쟁을 하려고 난리들이에요, 여기저기서. И весь мир сейчас, они готовятся, чтобы опять война будет. 그게 창세기 3장, 6장, 11장에서 잡혀서 그런 거예요. Потому что все эти люди захвачены Бытие 3:6-11. 지금 터키하고 그리스가 또 전쟁하려고 하더라고요. И сейчас Турция тоже хочет воевать. 여러분 잘 아는 키프로스라는 섬이 우리나라처럼 남북이 갈라져 있거든요. И сейчас тоже где-то стена есть недалеко от нашей страны. 지중해 동쪽에 있고 그건 터키 바로 밑에 있는데 이 키프로스가 북쪽은 터키형이고 아래쪽은 그리스형이에요. И именно Турция и внизу есть именно еще две страны. 또 거기서 전쟁하려고 지금 서서히 준비하더라고요. И они сейчас готовятся, получается, начать войну. 이번에 아르메니아 갔는데 아르메니아 목사님들이 제일 고민이 뭐냐? 저 아제르바이잔이 매일 우리를 지금 쳐들으려고 호신탕탐 노리고 있다는 거예요. И в Армении тоже пасторы говорят, что Азербайджан тоже сейчас хочет завоевать Армению. 그 거짓 깃발 전략이라는 게 뭐냐면 마치 저들이 먼저 쳐들어왔으니까 우리가 친다 이런 건데 이걸 사전에 계속 좀 이렇게 뭡니까 홍보를 하고 있다는 거예요. 마치 아르메니아를 이제 우리가 쳐들어가야 되는데 그 근거가 만들어야 되니까 자꾸 그 근거를 자꾸 만들어내고 있대요. 여러 가지 뉴스로. И сейчас, получается, Азербайджан хочет любыми способами хотят войти именно в Армению. 그러니까 불안하다는 거예요. И они говорят, что они сейчас обеспокоены. 언제 쳐들어올지 모르니까. Мы не знаем, когда они войдут. 이 시대 이 모든 재앙이 왜 나타난다고 보십니까? Как вы думаете, почему бедствия в этом мире, из-за чего? 아니 그렇게 똑똑한 사람도 많고 평화가 좋다는 얘기도 수도 없이 하고 전쟁하면 서로 죽는 거 다 아는데 왜 그 짓을 할까요? И очень много хороших людей, очень много людей, которые хотят мира и покоя, но почему они делают это? 아니 싸우면 서로 피해 본다는 거 뻔히 아는데 왜 싸울까요? Они знают, что кровь прольется, если будет война, но почему они это делают? 미워하고 질투하고 그러면 그게 다 해가 된다는 거 아는데 왜 그렇게 끊임없이 미워하고 질투하고 시기하고 그럴까요? Они знают, что нельзя ненавидеть и даже завидовать, но почему они это делают? 자기 마음대로 안 되는 거예요. Потому что у них не получается это как у них, хотя они хотят. 인간이 자기 마음대로 될 수 있는 게 없다니까요. Потому что у человека нету того, что по его хотению ничего не 그래서 получится. 절대 불가능이라는 걸 인정해야 돼요. И поэтому нужно признать, что абсолютно 인간은 невозможность. 절대 선할 수 없어요. И человек, он не может быть совершенным. 그래서 여기 칼빈이 얘기했어요. 완전한 타락. 인간은 0.0019g도 선해질 수 있는
가능성이 없는 존재야. И Калвин сказал, что человек такое существо, которое никогда не сможет стать совершенным, и он грехопадет. 완전 타락이에요. И это было абсолютное грехопадение. 이게 이해되면요, 사람한테 실망할 게 없어요. Если вы поймете, о чем я, то вы не будете разочаровываться в человеке 애당초 больше. 망한 인간이 지금 망한 거 보여준 것 뿐인데 뭘 그걸 실망합니까? Зачем вы разочаровывать, смотря на человека, который изначально он был таким? 우리 남편은 아주 그냥 말도 많아요. 애당초 그런 사람이었어요. 그럼 뭘 이제 와서 뒤늦게 그걸 실망합니까? 그런 사람이라니까 원래. И мой муж, например, очень много говорит без конца. Он был изначально таким человеком. Зачем вы разочаровываетесь? 우리 아내는 내 마음을 몰라. 애당초 그런 거예요, 그게. Что моя жена не знает мое сердце, изначально было так. 우리 직장 상사는 뭐 말도 못해. 아니 애당초 그런 거예요, 인간은 원래. Руководитель на работе какие-то такие. Человек изначально был 뭘 таким. 거기서 뭘 기대합니까? 해 아래 선한 게 어디 있어요? 예수님이잖아. 해 아래 선한 건 없다고. И зачем вы ожидаете от человека чего-то? Иисус сказал, что у человека нет совершенного. 여러분 이걸 인정해야 돼요. И вы должны признать это. 그게 사람 보고 막 실망하고 이걸 실망할 것도 없어요. 그 당연한 거죠. 그러면 나도 누군가 나보고 좀 실망하고 있을 텐데. И смотря на человека, нельзя разочаровать, потому что есть какой-то человек, который, смотря на меня, тоже 그렇게 말하는 разочаровывается. 본인은 뭐 완벽하게 누구한테 만족을 줍니까? Получается, человек сам думает, что он вот такой уникальный, 다 совершенный. 똑같은 처지인데 И все одинаковые. 인사하세요. 아, 우린 다 똑같은 처지네 이렇게. И все одинаковые. 다 거기서 거깁니다 이렇게. И все вышли из одного. 그래서 하나님의 은혜가 아니면 안 되는 거예요. И поэтому нельзя нам обходиться без Божьей благодати. 복음의 절단은 거기에요. 그래서 우리는 우리 자신이 뭘 할 수 있는 게 없어. 하나님의 은혜가 없이는 안 된다. И поэтому говорится, что нам нужна только Божья благодать, мы сами ничего не можем. 막 결혼을 뭐 인간의 애정과 사랑으로 뭐 참고 인내로 해보세요. 병 생기지. Попробуйте полюбить друг друга, построить семью. Это разве пойдет до конца вашей жизни-то? 그냥 참고 사는 거지. 그러니까 막 암 생기고 막 그러는 거예요 다. И попозже вы будете терпеть жить, а потом уже рак будет 여러분 그 появляться. 사랑해서 나를 참아주는 줄 아세요? 아휴, 헤어지면 더 큰 고통이니까 그냥 산다 참고 일을 악물고 그런 거지 다. И все люди в семье, в браке, они спустя время начинают просто терпеть друг друга. 다 그 인간이 그 인간이니까 바꿔봐야 다 똑같을까 봐. 그 똑같은 일 또 반복하니까 뻔히 아니까 안 할 뿐이에요. И человек просто начинает просто терпеть. 그건 성경에서 우리한테 5번 확인해줘서 한 여자가 И именно Библия нам, эта женщина, которая 5 раз выходила замуж, говорила нам. 결혼 5번 해봤는데 다 똑같은 그 인간이더라는 거지. Говорится, что она 5 раз была замужем, но все мужья были одинаковые. 그러니까 결혼을 뭐 안 한다고 답도 아니고 한다고 답도 아니고 헤어졌다고 그것도 답도 아니고 상관없습니다. 문제는 뭐냐면 하나님의 은혜가 없이는 안 된다는 거가 결론이에요. Нет разницы, будете ли вы одни жить или построите семью. Говорится, что одно без Божьей благодати вы не сможете жить. 어떤 면에서는요, 복음 없으면 살다가 힘들면 헤어지는 게 더 정답일 수도 있어요. В какой-то степени, если нет Евангелия, живя вы будете разводиться, это нормально. 뭘 그 일을 닥닥 깔면서 같이 살겠어요. 그냥 헤어지는 게 더 나아요. 그러나 복음이면 모든 거 다 끝낼 수 있어요. Вы можете просто развестись, но если у вас есть Евангелие, вы можете это вместе разрешить эту проблему. 그게 복음의 절대성이에요. И это и есть абсолютность Евангелия. 이해되세요? 복음이면 되는 거예요. И говорите, что если Евангелие, то все получится. 복음의 눈으로 보면 다 이해되고 수용돼요. Если видеть евангельскими глазами, то мы начинаем всех понимать. 모든 사람이 다 소중하고 귀하고 하나님의 은혜가 필요하게 새롭게 보여요. И вы начинаете видеть человека, что он очень ценен, и то, что ему необходима Божья благодать. 복음이 아니면 실망밖에 할 게 없습니다. А если не будет Евангелия, то вы будете только разочаровываться. 복음을 보면은 다 하나님의 은혜가 필요한 사람, 소중한 사람으로 보여요. А если вы будете смотреть евангельскими глазами, то все люди будут казаться ценными и людьми, которые 두 необходимо 번째는 благодать. 복음의 필연성입니다. Второе – это необходимость Евангелия. 모든 사람에게는 복음이 필요하다는 거예요. Потому что всем людям необходимо Евангелие. 나도, 너도 다 복음이 필요한 사람들이에요. Что я, ты, вы, все люди нуждаются в Евангелии. 그리고 복음의 당위성입니다. И также непременность Евангелия. 그러니까 이 복음이야말로 모든 사람에게 반드시 필요한 것이고 전달해야 될 일이에요. И поэтому Евангелие – это то дело, которое нужно всем. 여러분, 우리가 복음을 전하면요, 당연히 축복이 올 수밖에 없는 겁니다. 그래서 И поэтому, когда мы начинаем проповедовать Евангелие, обязательно к нам будет приходить благословение. 복음을 알고 난 복을 못 받았다, 그 말이 안 되는 얘기예요. Если познавши Евангелие, вы не получили благодать, это не в мысли. 아니 복음이란 말이 뭐예요? 복된 소식인데 복된 소식을 받았는데 내가
복된 이야기를 모르겠다. 그럼 복음이 저한테 복음이 아닌 거지. Евангелие это и есть благая весть. И если вы не будете понимать это, то 여러분 복음을 알면요 복된 인생이 됩니다. если вы познаете Евангелие, у вас станет жизнь благая. 아이 표정이 왜 그래요? 복음을 알면 복된 삶이 되는 게 당연하다니까요. И непременность в том, что если вы познаете Евангелие, у вас жизнь будет 역시 благая. 표정이 바뀌네. 맞죠? 여러분 정말 네 복음을 알면 여러분 복된 인생이 되는 거예요. И после познания Евангелия у вас должна быть такая жизнь, которая есть благая весть. 아닌 것 같은데 하는 분은 뭔가 좀 착각하고 있어서 그렇지 그 착각에 눈만 딱 바뀌면 돼요. 그 잘못 알아들었는데 당연한 거. 복음을 알면 축복을 누리는 건 당연한 겁니다. И если кто не согласен, поменяйте свое мышление. Если вы познаете Евангелие, то обязательно благословения будут приходить. 이게 확신이 있으니까 우리가 복음 전하는 거예요. И так как у нас есть уверенность, поэтому мы проповедуем. 아니 복음 전할 때 이 복음을 전해서 저 사람이 복이 될 거라는 확신이 없는데 어떻게 전합니까? 그게 있으니까 전하지. Без уверенности как мы будем проповедовать? Так как у нас есть уверенность, поэтому мы проповедуем. 제가 아르메니아까지 가가지고 뭔 얘기하겠어요? 그리스도 얘기하거든요. 왜? 이거 이 사람들에게 복음이 전해지면 복이 될 거라는 걸 아니까 축복이 될 걸 아니까 전하는 거죠. Почему я поехал до самой Армении и проповедовал об Евангелии? Потому что я имел уверенность, если я буду проповедовать об Евангелии, то благословения будут. 그러니까 이 복음 막는 자는 어떻게 했어요? 결과가. А что будет в заключении, если не Евангелие? 그러니까 복을 막는 자는 그냥 놔둬도 그냥 망합니다. 그냥. И человек, который останавливает Евангелие, он сам тоже. 그러니까 그만큼 이 복음은 축복의 당연성을 가지고 있는 거예요. И поэтому Евангелие имеет непременность благословения. 자, 사도 바울의 두 번째는요. 선교 전략이에요. И второе апостола Павла, он имел 사도 바울의 선교 стратегию 전략은 뭘까요? стратегия миссионерства апостола Павла какая была? 그리스도의 비밀을 전하는 것이 그의 선교 전략이에요. Его стратегия миссионерства была говорить о тайне Христа. 그리스도의 전략은 뭐죠? А стратегия Христа какая? 모든 것을 바꾸고 모든 것을 살리는 힘이 그 안에 있어요. Потому что внутри Христа есть сила изменить все. 모든 저주, 모든 죄를 해결하는 것이 그리스도 안에 있어요. Потому что внутри Христа находится то, что разрешит все грехи и проклятия. 모든 운명, 사단의 그 모든 그 전략을 깨트리고 해방시키는 것이 복음 안에 있어요. И внутри Евангелия есть та стратегия, которая будет сокрушать сатану и его стратегию. 그래서 선교 전략 중에 전략은 정확한 그리스도를 전하는 겁니다. А стратегия миссионерства – это говорить точно только об Евангелии. 그런데 이것을 정확히 알아듣는 사람을 찾아낸다면 그 현장은 하나님 나라가 만들어질 수밖에 없는 거예요. 이제 두 번째입니다. 제자를 찾으면 그곳에 하나님 나라가 임한다. Второе, если найти ученика, то на этом месте снизойдет Божие Царство. 그 현장에 하나님 나라를 어떻게 만드냐? 복음을 아는 사람을 찾아 세우는 거예요. И как нужно на этом месте найти человека, который знает Евангелие? 예를 들어서 우리 집안에 문제가 계속 있다. 그 집안의 문제를 해결하는 길은 딱 하나입니다. 복음을 아는 제자가 나오면 끝나요. Например, в моей семье очень много проблем, но если вы один ученик в моей семье, который знает Евангелие, то все проблемы разрешатся. 한 현장, 직장에서 문제가 늘 있어도요. 복음 가진 사람 하나가 제대로 쓰면은 그 현장은 하나님 나라로 바뀝니다. Если на работе станет один ученик, который имеет Евангелие, то на этом месте снизойдет Божие Царство. 그 대표적인 인물이 요셉이에요. И представительное лицо – это Иосиф. 그 대표적인 인물이 다윗입니다. И также Давид является. 요셉이라는 사람 하나 세워지니까 보디발 집안이 바뀌고 감옥이 바뀌고 그가 나라가 바뀌는 거예요. 그게 한 사람이 복음도 가지고 있다는 이유로 그게 선교 전략입니다. И был один человек, Иосиф, который имел Евангелие, и дом Патифара, и даже тюрьма, и даже одна страна через него изменилась. 사사시대 동안 끊임없이 문제가 왔어요. 사울왕 때도 그것이 해결이 안 돼요. 다윗이라는 사람 하나 딱 세워지니까 모든 재앙이 다 끝나버려요. И даже во время царя Саула было очень много проблем и бедствий, но через Давида, который имел Евангелие, все изменилось. 이게 전략입니다. И это и есть стратегия. 복음의 제자를 찾아 세우는 게 최고 전략이에요. Наилучшая стратегия – это найти ученика, который имеет Евангелие. 내가 얘기했잖아요. 제자는요. 다른 거 흔들리지 않고 오직 복음 붙잡고 그거 누리고 행복한 사람 그게 제자거든요. Ранее я говорил, что ученик тот, который не колебается и только ухвачен за Евангелие. 눈에 보이는 것 때문에 행복하다 아니다 그러면 그 사람
아직 제자의 단계로 들어가지 못한 거예요. И человек не является учеником, если он сейчас говорит то, что видимо глазами или 눈에 невидимо. 보이는 건 어려울 수도 있고 힘들 수도 있고 그거 가지고는 마음이 흔들릴 이유가 없습니다. То, что видимо нашим глазам, да, у нас могут быть проблемы и тяжело, но не нужно колебаться. 사람이 언제 살다 보면 뭐 이렇게 건강할 때도 있고 병들 때도 있고 아플 때도 있고 그런 거지 돈 있을 때도 있고 없을 때도 그것은 다 지나가는 것들입니다. И человек пока живет, бывает, что он болеет или не болеет, есть деньги или нет, это все проходит. 한 가지 확실한 걸 얘기할까요? Скажу вам одно, что я уверен. 여기 계신 여러분 다 언젠가 다 죽을 건데 그거 가지고 늘 괴로워할 겁니까? И каждый из вас когда-то покинет этот мир, когда придет свое время, вы будете 그런 일은 언제나 страдать. 오는 거예요. Проблемы всегда будут приходить. 그게 내일이 오든 모레 오든 상관없어요. 복음으로 늘 행복한 삶을 살라. Нет разницы, завтра придет проблема или послезавтра, нужно каждый день в Евангелии жить счастливой жизнью. 영원한 생명이 보장된 것이잖아요. 구원, 영생을 얻었잖아요. 그거로 행복할 수 있는 사람. И человек, который получил спасение и получил вечную жизнь, человек, который счастлив этим спасением. 그 제자가 세워지면 그 현장은 바뀌는 겁니다. Если этот ученик будет поставлен, то место действия изменится. 그 현장이 왜 안 바뀌냐면요. 그 복음을 누리는 게 너무 약해서 안 되는 거예요. А почему место действия не меняется? Потому что человек, он немножко не наслаждается там. 문제 터지면 불신자보다 먼저 내가 갈등하고 내가 먼저 흔들려 버리니까 그 현장이 하나님 나라가 세워지지 않는 거예요. И приходят проблемы, чем неверующий, я верующий, который начинает колебаться. 하여튼 부탁 하나 드린데요. 갈등하더라도 불신자보다 한 1분 늦게 하세요. Я хочу вас попросить о том, что придут проблемы, пожалуйста, не колебайтесь, 꼭 как 불신자보다 неверующие. 먼저 해버려 그냥. И бывает, что верующий хуже неверующего. 그러니까 10초라도 좀 늦게 하세요. 10초라도 늦게 갈등을. И получается, колебайтесь немножко попозже. 불신자 다 갈등한 다음에 나중에 좀 하세요. 하더라도 조금 참았다가. И после неверующего человека делайте это. 불신자가 보고 걱정하잖아요. 우리를 아유 교회 다니신다면서 왜 이렇게 걱정이 많으시냐고. 그러니까 그 현장이 하나님 나라가 안 이루어지는 거예요. 그게. И поэтому на это место действия Божье Царство не снисходит. 선교 전략이 뭐냐? 딱히 없습니다. 복음 정말 누리는 게 전략이에요. И стратегия миссионерства – это наслаждение Евангелием. 이것이 전 세계로 서서히 퍼져가는 게 세계복음합니다. И евангелизация всего мира – то, что это постепенно передается по всему миру. 제가 이번에 이제 거기 목사님들하고 같이 식사하면서 한 가지 제가 세계복음에 대한 얘기를 했어요. И обедая за столом, на этот раз в Армении, я говорил о всемирной евангелизации с пасторами. 세계복음화에 대한 그 단어에서 속지 말으라 내 그 얘기 했어요. И я сказала, не обманывайтесь тому слову евангелизация всего 여러분 мира. 세계복음화하면요 세계 모든 사람이 다 예수 믿는 거를 목적으로 두느냐 그렇지 않습니다. Евангелизация всего мира это не обозначает, что все люди до одного должны услышать. 그렇게 하려고 하면 할수록 하나님의 뜻과 멀어집니다. И с каждым разом, когда вы будете так хотеть делать, то вы начинаете отдаляться от Бога. 옛날에 그 칼빈이라는 사람이 이걸 오해해가지고 스위스 제네바를 신의 도성, 그 스위스의 그 제네바를 전부 다 예수 믿는 사람으로 만들겠다고 그 선포하고 자기가 정치적으로 그걸 하려고 했었어요. И раньше человек по имени Калвин, занимаясь политикой, он хотел изменить один город, чтобы все люди стали христианами. 그래가지고 어떻게 했냐면요, 예수 안 믿는다 그러면요, 그 제네바에 살지 못하게 다 추방해 버렸어요. 그리고 예수 믿는 사람만 살고로. 그 나름 생각해본 거예요. 이게 신의 도성을 만드는 방법이 아니겠냐. 누가 그러냐면 그 유명 칼빈이 그 일을 해봤다니까요. И именно Калвин тот человек, который хотел, чтобы люди, которые не хотят стать христианами, он их всех выдворял из этого города и оставлял только тех, которые уверовали. 성공했을까요? 실패했을까요? Одержал ли он победу или проиграл в этом? 보나마나 300% 실패했지. И на 300% он проиграл. 다 무서우니까 그럼 나도 믿는다 하고 있는지 믿는 겁니까? 믿는 척하는 거지. И человек просто побоявшись выдворения начинал верить, разве это вера? 그냥 명목상 기독교인이야, 명목상. И получается просто христианство. 누가 말하면 나 기독교인이 하지만 속으로는 안 믿어 난 이러는 거지. Снаружи только типа я христианин, а внутри я неверующий все равно. 그건요 재앙을 더 불러들입니다. Наоборот, это призывает бедствие. 그러면 기독교에 대해서 더 반감이 생기고 에이 내 기독교 언젠가 없애야지 이렇게 되는 거예요. И получается так, что человек начинает ненавидеть христианство и говорит, что попозже нужно, чтобы 그게 십자군 исчезло. 전쟁이 가장 큰 재앙을 일으킨 이유입니다. И это причина, которая позвала большие бедствия. 무력을 세용해가지고 뭐 전 세계를 다 기독교 국가 만들겠다. 뭐 어떤 재앙이 왔는데요. И говорится, какое же бедствие пришло, когда он захотел, чтобы все стали христианами. 중세교회가 그렇게 해서 기독교 국가 만들면 좋은 나라 될 줄 알았죠.
교권이 만들어주고 권력이 만들어주고 타락의 지름길이었다니까요. И средневековая церковь, те люди, которые хотели это сплотить в реальность, но они проиграли. 국가 종교로 기독교로 만들면 타락합니다. И если они хотели это так в стране сделать, получается, в конце концов, грехопадение. 그럼 세계복음은 뭐예요? А что такое евангелизация всего мира? 진짜 복음을 누리는 그 사람이 그 지역과 그 현장과 민족과 세계에 영적인 흐름을 끌고 가는 걸 말하는 거예요. И человек, который наслаждается сам этим Евангелием и начинает давать влияние местодействием. 우리나라는요, 객관적 프로테주로 말하면 불교인이 더 많아요. И в нашей стране на самом деле много буддизма. 제사 지내는 유교인도 많아요. И также очень много людей, которые приносят жертву. 기독교인은 숫자적으로 굉장히 소수입니다. А христианское, если по количеству в нашей стране 근데 поменьше. 우리나라의 전체 흐름과 영적 흐름을 끌고 왔던 것은 기독교가 끌고 온 거예요. Но именно христианство именно вело нас до этого дня. 이게 세계보고 말하는 겁니다. И это есть евангелизация всего мира. 지금 와서 이 주도권이 넘어가는 게 문제지. И проблема, что люди говорят, 영적으로 깨어있는 제자들이 사라지면 이 주도권이 넘어가는 거예요. если люди, которые ученики, они исчезнут, то это тоже пропадет. 살아있는 제자들이 일어나서 영적 흐름을 끌고 가면요, 불신자들도 그냥 따라오는 겁니다. 이렇게 다. А если ученики, которые живые, они будут действовать, то даже неверующие, которые не верили, будут следовать за ними. 그래서 불교인들도 그냥 인정하고 따라오는 거예요. 이렇게. И даже буддизм, тоже смотря на это, начинают следовать. 그렇게 해서 흑암 문화를 기독교 문화로 바꿔가는 것을 세계보고 말하는 겁니다. И евангелизация мира — это культуру тьмы менять уже на 제가 아르메니아 христианство. 분들한테 얘기했어요. И я сказал людям из 아르메니아 Армении, 산 전체를 기독교로 하려고 한다. 그 괜히 무서운 일이다. 그렇게 하면 안 된다. 그랬어요. и нельзя делать так, чтобы вы захотели, чтобы вся Армения, они стали христианами. 그렇게 해가지고 그냥 다 명목상의 기독교인을 만들 뿐이지 실제 하나님의 뜻을 이룰 수 있는 기독교는 나오지 않습니다. И они просто станут не настоящими христианинами. 제자가 돼서 이 사회를, 이 국가를 여러분들이 영적으로 이끌어가라. 이렇게 했어요. Говорится, что вы должны стать учениками, и вы должны менять социум и также этот мир. 그러면 저 정교에 있는 사람들, 이런 사람들이 할 수 없이 여러분을 따라올 것이다. И поэтому все люди, которые находятся в разных религиях, будут следовать за вами. 그래서 빌립보에 루디아 딱 세워놓고요. 바울은 루디아 보고만 됐어 이라고 생각한 거예요. 바울은. И поэтому Павел поставил Лидию. 에베소서에 가지고 두란노에서 제자도 세워놓고 두란노 에베소 보고만 된 거야? 라고 본 거예요. 왜? 그들이 흐름을 끌고 갈 제자로 세워졌다는 확신했기 때문에요. И апостол Павел также пошел в Ефес, и в Дамаске он поставил учеников и думал, что уже евангелизация мира совершилась, потому что они начинают будут вести. 우리가 천안을 보고 만든 건 어떻게 해야 되는 겁니까? И как мы должны этот город Чонан евангелизировать? 모든 사람 가가지고 다 예수 믿게 하는 겁니까? 아닙니다. 그거. Мы что, должны идти ко всем людям и заставлять их верить в Христа? Это не так. 정말 하나님이 택한 제자들을 세워놔서 여러분이 후대들이 이 천안의 영적 흐름을 끌고 가면 되는 거예요. Через вас, учеников, именно в этом городе Чонан, все люди будут следовать. 그거 끌고 가지 못하니까 불교인들이 끌고 가고 무당이 끌고 가고 유교인이 끌고 가고 그렇게 가는 거잖아요 지금. И так как мы это не можем, поэтому в буддизме, что шаманы, они забирают этих людей к себе. 이 주도권을 찾아오는 거예요. И нам нужно найти таких людей и привести. 다락방 운동의 마지막이 뭐냐? 문화 정복이라는 거예요. 그래서 Последняя цель деноминации Таракпан — это завоевание культуры. 이해되시죠? Понимаете ли вы? 이게 생각 잘 해야 됩니다. 그래서 И поэтому вы должны хорошо подумать. 그래서 우리 제자들을 세워서 후대들을 곳곳에 보내는 이유도 그거예요. И поэтому мы ставим учеников и направляем в каждые места. 그래서 영적 서밋, 기능 서밋, 문화 서밋으로 만들어서 보내라는 거예요. Поэтому нужно поставить их духовными саммитами, саммитами культуры и таланта и направлять в эти места. 음악 분야에서 영적인 것을 끌고 갈 수 있는 사람이 나오면 돼요. И может выйти один человек, который находится в сфере музыки. 그런 사람 안 나오니까 뭐 YG인가 누군가 걔가 또 뭐 뭐 끌고 간다고 뭐 얘기하잖아요. 그러면 그 주도권 넘겨주는 거예요. И поэтому мы не должны уступать мирским этим людям. 그래서 여러 분야로 다 진출할 필요가 있는 거죠. И поэтому мы должны находиться каждый в разной сфере. 세계복음화 이해를 정확히 하시기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы правильно понимали о всемирной евангелизации. 자, 이것을 바울이 선교 전략으로 딱 잡은 거예요. И Павел ухватился за это как стратегию миссионерства. 그래서 로마 복음화 할 때 제자를 찾아서 딱 파송해 둔 거예요. И поэтому в Риме он находил учеников и направлял их. 313년 만에 로마의 정치적 흐름, 모든 흐름을 그 제자들이 쫙 끌고 간 거죠. И получается, спустя 313 лет эти ученики меняли, получается, течение. 세 번째는 사도 바울의 천명과 소명과 사명입니다. И третье — это небесное повеление, призвание и миссия апостола Павла.
사도 바울은 오늘 16절에서 이렇게 얘기해요. И апостол Павел сегодня в 16 стихе сказал так. 나는 이방인의 제사장의 직분을 가졌다. 이렇게. И я, получается, первосвященник, 그 будучи 시대를 язычником. 볼 때 이방 선교가 얼마나 중요한 시간 편제를 봤던 거예요. И именно в то расписание он увидел, насколько же важны люди-язычники. 하나님이 이방 선교를 통해 세계복음화 할 것이라는 것을 딱 그 시대의 흐름을 또 본 거예요. И он увидел в течение эпохи то, что Бог именно желает через язычников спасения. чтобы 그렇다면 было. 우리는 이 시대에 어디를 포커스로 보고 가야 되겠습니까? И если так, в этой эпохе, куда мы должны поставить свой фокус? 그 시대에 바울은 천명 소명 사명을 이방 제사장이라는 언약을 잡고 도전했다면 우리는 어디를 놓고 가야 되겠습니까? В ту эпоху у Павла было небесное повеление, призвание, миссия, на этот день какая у нас миссия должна быть? 237 5천 종족 복음합니다. И это евангелизация 237 стран и 5000 치유 племен. 사역입니다. И это служение исцеления. 후대를 서밋으로 세우는 일이에요. И также служение ставит наших 이거는 потомков 21세기 саммитами. 우리에게 준 방향입니다. И это то направление, которое нам дано было в 21 веке. 아마 사도 바울이 이 시대에 태어났으면 그랬을 거예요. 나도 237 하고 치유 사역하고 서밋 하겠다. 그렇게 그것이 나의 천명이다. 이렇게 고백했을 겁니다. Наверное, если апостол Павел жил бы в это время, он тоже, наверное, ухватился бы за эти 3 служения. 그러면서 바울의 자랑이 나옵니다. И здесь выходит гордость Павла. 17절에 보면 그러므로 내가 그리스도 예수 안에서 하나님의 일에 대하여 자랑하는 것이 있거니와 이렇게 на오죠. В 17 стихе. «Итак, я могу похвалиться в Иисусе Христе в том, что относится к Богу». 뭘 자랑하냐면 예루살렘에서 일루리곤까지의 복음을 전한 것만이 나의 자랑이다 이렇게 얘기합니다. И чем он хвалился, то, что начиная с Иерусалима до Иллирика. 이 일루리곤이라는 얘기는 오늘날 유고슬라비아 쪽을 말하는 거죠. И это Чехословакия на сегодняшний день 그러니까 называется. 지금 자기가 지금 이 복음의 서쪽으로 복음을 가지고 가는데 어디까지 지금 자기가 발판이 가서 복음을 전했냐면 예루살렘에서 일루노기아, 그러니까 지금은 유고슬라비아까지 지금 자기의 복음이 영향력이 미쳤다라는 거예요. Говорится, апостол Павел, начиная с Иерусалима до окрестности, до Иллирика, получается, дал влияние. 이것은 나의 자랑이다 이렇게. И он сказал, этим я могу 여러분은 хвалиться. 뭘 자랑합니까? А чем вы должны хвалиться? 우리의 자랑거리는 뭐가 있습니까? И какая у нас похвала есть? 내 복음의 영향력, 내 복음이 전해진 현장까지를 우리의 가장 큰 자랑거리가 돼야 돼요. И наша большая гордость должна быть в том, что на каждом местном действии мы должны давать влияние. 여러분 이 자랑을 해야 됩니다. 우리 교회는 저 아르메니아까지 우린 지금 서진하고 있다. 아멘. И вы должны гордиться тем, что мы сейчас до Армении миссионерствуем. 천안에서 아르메니아까지. Начиная с Чунана, получается, до Армении. 이게 우리의 자랑이 돼야 돼요. И это должна быть нашей гордостью. 아멘. Аминь. 이런 자랑거리를 이상하게 다른 데 잡으면 안 됩니다. 복음이 어떻게 우리를 통해 확산되고 있는데 이것이 우리의 자랑거리 돼야 되는 거죠. И наша гордость должна была быть в том, что Евангелие, которое мы имеем, как мы будем передавать и проповедовать это. 그러면서 무슨 얘기를 하냐? 나는 20절에 보세요. 내가 그리스도 이름을 부르는 곳에는 복음을 전하지 않기로 힘썼노라. 이거예요. И в 20 стихе говорится, «Притом я старался благовествовать не там, где уже было известно имя Христово, дабы не создать на чужом основании». 불필요한 분쟁을 나는 피하면서 복음 전한다는 거예요. И он сказал, что я нахожусь далеко от конфликтов. 그렇죠. 이미 복음 전한데 그거 자기가 가지고 숟가락 하나 얹으려고 하는 그럴 필요 없어요. 복음이 전해지지 않은 곳을 찾아가는 거예요. И Павел шел именно на то место, где ни разу не было проповедовано еще. 저는 하나님께서 정말 감사하게도 아무도 손을 대지 않은 불모지대를 하나님이 허락한 것 같아요. И я очень благодарен, что Бог дал нам именно то, что никому не давал еще. 정말 제가 아르메니아 다니면서 정말 이게 한편으로는 흐뭇하면서 한편으로는 좀 당황스러운 건 뭐냐? 동양인은 저하고 서양 성교사님 둘밖에 없었어요. 우리 4명밖에 없었어요. 4명. И в отъезде в Армению азиаты среди нас, только нас было 4. 어디를 가도 동양인은 없어요. 우리만 있어요. И куда бы ни пошли, мы там не находили своих 거기는 людей. 누구도 들어온 적이 없어요. И потому что на это место никто из наших не 완전 пришел. 복음의 불모지대예요. И это именно то место, где нет абсолютного Евангелия. 그건 우리나라 대사관도 없어요. И в Армении даже нет посольства нашего. 거기 살고 있는 교민도 거의 없는 걸로 알고 있어요. И я знаю, что там даже нет ни одного корейца, который бы там жил. 우리만 들어가서 복음 자고 있는 거예요 지금. И мы 얼마나 только 감사합니까? сейчас едем туда и проповедуем, насколько мы должны быть благодарны. 그리스도의 이름을 부르는 곳에는 복음을 전하지 않기로만 힘썼노라. И поэтому говорится, где было известно имя Христово. 그런데요, 터키 안탈리아 갔는데 거기도 보니까 아무도 들어온 게 없어요.
И поехав, 그 어마어마한 도시에 비어 있는 거예요. и поехав в Турцию, в Анталию, я тоже увидел, что никто из наших еще туда не поехал. 이 현장도 복음 전해야 되겠다. 이 생각이 탁 들더라고요. И понял, что на этих местах здесь мы тоже должны проповедовать. 아, 난 터키 하면요, 막 굉장히 모슬렘들은 막 그 기독교인들에 대해서 막 그 뭐하고 다 모자 쓰고 다니고 막 이런 줄 알았거든요. 웬걸요. 너무나 이렇게 자유분방하게 다니는 거 사람들이 깜짝 놀랐어요. И я очень удивился, я до того, как поехал в Турцию, думал, что все люди там покрыты, так как является мусульманской страной, но я удивился, что все люди, они все 그분도 이 말 свободные. 하더라고요. Они говорили, 여기가 모슬렘이 국가 종교가 돼가지고 거기에 있는 모슬렘들은 다 명목상 모슬렘이래. 아무 힘도 없고 아무 관심도 없어. 그냥 그 성직자들, 국가, 이 지도자들만 얘기할 뿐이지 일반 백성 관심도 없대 하나도. И они сами сказали, что так как просто мы являемся мусульманской страной, и поэтому мы просто зовем себя мусульманами. 아, 여기에 복음 전에 사람이 필요하겠구나 이런 생각 딱 들더라고요. И я понял, что должен быть такой человек здесь, который будет проповедовать. 이게 우리의 자랑이 돼야 됩니다. И мы должны гордиться этим. 다른 거 자랑할 게 없고요. 이걸 자랑해야 돼요. И нам нечем больше хвалиться, как этим. 그러면서 바울의 최종 목표는 뭐였냐? 바로 서바나였습니다. И последняя была цель Павла, это было... 23절에 보면 내 서바나까진 가리라 이렇게 на오죠. И в 23 стихе он сказал, 그는 자기 인생의 목표를 이 정도면 됐어라고 결론 내지 않아요. и он поставил, получается, заключение своей жизни. 서바나는 그때 당시 스페인이었습니다. И в то время это была Испания, этот город. 사도 바울의 입장에서 보면 가장 서쪽 끝이에요. И в глазах апостола Павла это был самый край этой земли. 나는 거기까지 복음을 전할 것이다. Он сказал, что до этого места я пойду. 최근에 유 목사님이 나의 인생의 땅끝은 예루살렘이다, 또 이스라엘이다 이 말씀했잖아요. И недавно пастор Игуансел сказал, что последняя его цель служения это проповедовать до Иерусалима. 우리의 땅끝은 어딜까요? А наш край земли он где? 복음이 증거되지 않은 모든 현장을 여러분의 언약 속에 잡아야 됩니다. Вы должны хватиться как за все места действий, где еще ни разу не было проповедовано. 근데 공간적 개념의 땅끝도 있고 그리고 여러 사역적 개념의 땅끝도 있고 다 다양하게 있을 수 있죠. Да, у нас могут быть и по-разному могут быть темы. 아직 복음이 증거되지 아니한 현장은 우리의 땅끝입니다. Наш край земли это то место, где еще ни разу не было проповедовано. 이것을 향하여 우리는 달려가는 거예요. И имея это, мы должны туда идти. 오늘 이 언약이 우리 예수한교회 모든 성도님들의 함께 잡을 언약의 내용인 줄 믿습니다. Я верю, что сегодня верующие церкви Иисуса ухватится за это как за завет. 자, 말씀을 맺습니다. Дам заключение. 우리의 관심은 어디에 있어야 할까요? Наш интерес, он где должен быть? 서론 인생에서 본론 인생으로 들어가야 됩니다. Мы должны начать жизневедение до 더 이상 основное. 눈에 보이는 육신적인 것에서 연연하지 말고 영적인 세계를 보면서 도전해 가야 돼요. И мы должны не обманываться то, что видимо, мы должны, ухватившись за духовное, идти. 하나님과 함께하는 삶을 우리의 인생의 가장 중요한 힘으로 붙잡으셔야 됩니다. Вы должны хватиться за то, что жизнь, которая вместе с Богом. 영원권과 세계복음화를 놓고 달려가야 되겠습니다. И мы должны идти, поставить цель всей евангелизации. 이를 위하여 하나님 지금도 불꽃 같은 눈동자로 우리를 지키시고 인도할 줄로 믿습니다. И я верю, что ради этого Бог сейчас нас ведет и охраняет. 기도하겠습니다. помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀 붙잡고 다시 한번 하나님이 주신 시대적인 언약을 우리가 붙잡게 하시니 감사합니다. Благодарим Тебя, что через сегодняшнее послание мы можем хватиться за эпохальный завет. 사도 바울의 중심을 오늘 우리의 중심이 되게 하여 주옵소서. И дай нам такой же центр, как у апостола Павла. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа Аминь. молюсь. Аминь.